Ситуация на фронте обостряется. Российская ракета падает возле польской границы, а Госдепартамент угрожает Китаю. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самое важное и интересные новости. Оккупанты, возвращаясь домой, продолжают убивать, а тем, кто еще не служит, дают право нарушить закон. Очень сильно сейчас прибавилось вояк, которых сняли с теплого трупа. Грузия отдаляется от Евросоюза и приближается к союзу с Россией. Статус кандидата у нас никто отобрать не может. Просто не существует процедуры отбора статуса кандидата. Одна из российских бирж заморозила счета пользователей почти на 500 миллиарда рублей. У людей по 15-20 миллионов есть, у кого-то миллион. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте ставить лайки, не забывайте оставлять комментарии. Не забывайте про кнопочку «Супер спасибо». И так вы можете поддержать нашу работу. Ну, а мы пока начнем с новостей. Ситуация на фронте имеет тенденции к обострению, говорит главнокомандующий вооруженными силами Украины. Пока не изменится ситуация со снабжением, ничего не сможет поменяться. Проинформировал участников коалиции о сложной оперативно-стратегической обстановке, которая имеет тенденцию к обострению. Специфику осуществления противником авиаударов по объектам энергетической инфраструктуры, о наших насущных потребностях в ракетах, боеприпасах, вооружении, военной технике и ключевую роль их своевременного поступления. Бахмутское направление остается одним из самых горячих. Россия не оставляет попыток захватить Часов Яр, чтобы пройти дальше к Славянску. Но пока у них ничего не получается. Одна из российских ракет упала в 15 километрах от польской границы во время субботнего обстрела. Об этом заявил премьер-министр страны Дональд Туск. Тут следует заметить, что польские самолеты дважды поднимались в небо по тревоге, дважды за ночь. Во время российских обстрелов самолеты не пытались сбить российскую ракету. Но вместе с тем Дональд Туск использовал этот обстрел как повод для политической атаки на предшественника, экс-премьер-министра от партии «Право и справедливость» Матеуша Моровецкого. Десятки бомб и ракет упали сегодня на Львовщину, одна из них в 15 километрах от нашей границы. Тем временем Моровецкий разрабатывает совместную антиевропейскую стратегию с пропутинскими ультраправыми политиками в Будапеште. Глупость, предательство или и то, и другое. Все дело в том, что как раз в это время в Будапеште проходит конференция национально-консервативных кругов, на которой выступал премьер-министр Венгрии Виктор Орбан, которого называют другом Путина, и который призывал правые силы объединиться. Представители партии «Право и справедливость» тоже были там. Оккупанты, возвращаясь домой, продолжают убивать. Растет количество убийств в России, и связано это очень часто с нарушением психики. Об этом пишет британская Минобороны в соцсети X. Российское издание «Медиазона» сообщает, что в 2023-м за убийство осудили 116 российских военных, и это на 900% больше года предыдущего. А Ольга Романова, основательница фонда «Русь сидящая», говорит, что с войны на волю вернулось около 15 тысяч зэков. Пригожин пока вербовал, он называл цифры, их легко было отследить. Сейчас Министерство обороны делает из этого военную тайну, но они минимум взяли 100 тысяч, как минимум, скорее всего больше, 1120 уже. Территории каждого места лишения свободы и в СИЗО, и в ИК устроены уже по поправкам в закон о воинской службе, устроены столы воинского учета под мобилизацию. Заключенные это прекрасно видят, прекрасно понимают и пытаются успеть не попасть под мобилизацию, а завербоваться и получить деньги. Ну и тоже касается призыва. Рано или поздно заключенных будут призывать, особенно молодых заключенных до 30 лет, а это, в общем, очень большая часть заключенных. Плюс ко всему, очень сильно сейчас прибавилось вояк, которых сняли с теплого трупа. 23 марта Путин подписал указ о введении в силу закона этой поправки в Уголовный кодекс и в Уголовно-процессуальный кодекс, согласно которым можно брать на войну подозреваемых, подсудимых и так далее, и так далее. То есть даже еще только когда человека надевают наручники, вот он убил там 10 человек там, и 5 изнасиловал, на него надевают наручники,
а он говорит: хочу идти на войну. То есть мало того, что россияне таки готовятся к призыву, теперь у них есть фактически право на одно убийство перед контрактом с вооруженными силами. В Армении продолжаются протесты против решения правительства передать Азербайджану часть приграничных территорий. 4 села должны по требованию президента Азербайджана перейти под контроль Баку. Страны только начали делимитацию границы, но в Тавушской области не согласны с этим и уже перекрыли несколько трасс, разбили палаточный городок, позже к ним присоединились солдаты. В Москве у офиса одной из криптобирж собрались пользователи и требуют вернуть их деньги. На счетах компании Берибит зависли около 400 миллионов рублей, и работников компании караулят под офисом в Москва-Сити уже больше суток. Со временем представители компании вынесли ожидающим шоколадки. Я около года пользуюсь. Все было нормально, все четко и мы доверяли. У меня 4 миллиона, но это не самая большая сумма. Есть у людей по 15-20 миллионов, есть у кого-то миллион. Сегодня, вчера стояла девушка, она плакала, и я спрашиваю: сколько у тебя? Я думал, у нее тоже может там несколько миллионов. У нее 150 тысяч рублей, но для нее это существенная сумма. В компании говорят, что все из-за аудита, который проводится во время смены руководства биржи. Американский госсекретарь завершил визит в Китай. Несколько тем там были анонсированы, все они касались предупреждений Китаю в том или ином вопросе. Как минимум, Энтони Блинкен говорил о том, что Госдепартамент видит попытки Пекина вмешаться в процесс проведения выборов в Штатах. Предостерег такого не делать. Мы видели в общем доказательства попыток повлиять и, вероятно, вмешательства, и мы хотим убедиться, что это будет прекращено как можно быстрее. Любое вмешательство Китая в наши выборы – это то, на что мы смотрим очень внимательно. И это абсолютно неприемлемо для нас, поэтому я хотел убедиться, что они снова услышат это сообщение. Блинкен говорит, что ясно дал понять китайскому руководству, что они подпитывают самую большую угрозу европейской безопасности со времен Холодной войны. Пишет об этом русская служба BBC. Этот визит был скорее направлен на такую имел более протокольные цели и демонстративные, то есть показать, что диалог идет. Но и в то же время те темы, которые там обсуждались, они однозначно включали в себя как раз проговаривание вот этих вот аспектов, связанных с потенциальным усилением поддержки Китаем России, потому что пока что эта поддержка, она хоть и имела место, но и была в очень ограниченном виде. Ну и тут Китай сталкивается с такой неоднозначностью в этом плане. То есть, с одной стороны, он заинтересован в том, чтобы как раз определенным образом послабить позиции Запада и, соответственно, тем, чтобы усилять Россию в ее агрессии против Украины. Но и в то же время, если Россия победит, то тогда Китай видит в этом также риск. Грузия отдаляется от Евросоюза, говорит президент Литвы. Он делает вывод из тех законодательных изменений, которые сейчас принимаются в стране. К сожалению, события, запланированные законодательные изменения, ясно демонстрируют, что наша близкая страна Грузия не приближается, а наоборот отдаляется от европейских идей. Мы должны реагировать на это. Еврокомиссия фактически посоветовала грузинским властям подумать о своем поведении. Такие действия точно создадут препятствия для спокойного вхождения в Евросоюз. Статус кандидата у нас никто отобрать не может. Просто не существует процедура отбора статуса кандидата. А вот что касается безвиза, это может быть очень серьезным рычагом, который, видимо, ЕС не будет использовать даже в связи с этим законом. Скорее всего, если это случится после выборов. То есть уже после оформления того, чего сейчас хочет мечта. А проблема тут не просто в том, что этот закон похож на российский и так далее. Проблема тут системная. Дело в том, что на протяжении всей истории Грузии, новейшей истории Грузии, у нас было два очень эффективно действующих института. Это банковская система, которая была супернадежна во все времена абсолютно, в том числе и Эдуарда Шеварднадзе, и неправительственные организации, которые были тоже созданы, фактически где-то с середины 90-х. Неправительственный сектор Грузии, он очень мощный и имеет очень хорошие связи. Правда, где-то после революции рост было, я считаю,
Западом допущена очень серьезная ошибка, когда решили, что раз демократия победила, то не нужно особо поддерживать неправительственные организации. Но быстро обдумались. Сегодня обоим этим институтам грозит действительно серьезная опасность. В законе об иноагентах. Второе чтение так называемого закона об иноагентах должно состояться 30 апреля. Люди, скорее всего, будут встречать это решение и этот процесс на улице. Друзья, не забывайте, что вся наша работа зависит от вас и от вашей поддержки. Наши видео редко получают монетизацию и разрешение на монетизацию от YouTube, поэтому вся наша работа зависит от вашей, исключительно от вашей поддержки. Есть несколько способов. Можно донатить, можно стать спонсором, можно нажать кнопочку «Супер спасибо» под этим видео. Все это поможет нашему и вашему дальнейшему развитию. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие, ставьте лайки, оставляйте комментарии, это тоже поддерживает нашу работу, правда, немножечко по-другому, но это тоже очень важно. У меня на этом все, до встречи, хороших вам новостей.